Такой вот аккуратненький панорамный португалец. По сути у нас только дровник и панорамное стекло. Понятный, легкий замок, интуитивный. На двух точках. С поворотным механизмом. На холодную работает очень легко. Когда печка топится, а записи о том, как она работает, у нас есть, ручка становится более тяжелой. Здесь у нас аккуратное управление